В здоровом теле здоровый и дух. Многие врачи, кстати, рекомендуют первым делом после сна выпивать не чай, не кофе, а стакан чистой воды, чтобы запустить в организме все жизненные процессы. Но мне кажется, что польза воды недооценена. Устраняем, устраняем пробелы немедля не запустили мы жизненно важные процессы. Три литра взрослому мужчине, женщине хватит двух с небольшим. Столько воды нужно организму в сутки, чтобы поддерживать свои функции. В любом случае необходимо руководствоваться принципом. Чем вы активнее, тем больше воды надо пить. Ну а мы расскажем, как это делать правильно. Ну, нужно правильно пить воду. Надо знать, какую воду пить и для чего вы ее пьете. То есть, например, Конечно же, мы, как врачи инфекционисты рекомендуем употреблять пищу да, воду только кипяченую. Большинство вспышек инфекционных заболеваний, которые случались на земле, связаны с водой. И несмотря на то, что водоканал города обеззараживает аж два убегущую по трубам, кипятить ее все же необходимо. Кипячение тоже кипячению рознь. Например, вирус гепатита погибает где-то через 3-5 минут после момента закипания, то есть при 100 градусов. Палочка Допустим, брюшного типа погибает мгновенно. Так вот, для того, чтобы обезвредить вирусы, а это наиболее опасная инфекция, да, которая поражает, допустим, вирус гепатита, поражается прежде всего печень, мы должны кипятить вот такое количество времени. Кипяченая вода имеет срок годности 48 часов. Кстати, нагревать жидкость лучше в обычном чайнике, на плите. Более того, кипятить необходимо даже покупную бутылированную жидкость. Эта вода идет из скважины, артезианская эта скважина или какая-либо, без разницы. Туда также вирусы и бактерии даже на протяжении километра и ниже они проникают в глубь земли. Конечно, вода из бутылок гораздо безопаснее водопроводной, но риск все-таки есть. Что касается покупной жидкости, обогащенной различными микроэлементами, то для нашего региона актуальна едированная H2O. Конечно, вы можете ее употреблять, но э, как профилактику вы должны обязательно препараты йода какие-то употреблять, да, или тоже йодированную соль. Также в лечебных и профилактических целях врачи рекомендуют употреблять и минеральную воду, но с большой осторожностью. Минеральную воду ни в коем случае употреблять нельзя детям. Особенно нашу местную воду, потому что она содержит большое количество солей и могут образовываться камни в почках. Взрослым тоже, только в ограниченном количестве. То есть, но для того, чтобы вы хотели, чтобы минеральная вода у вас имела какой-то лечебный да, эффект, то она должна быть подогретой. Лечебные действия окажет лишь минеральная вода без газа, подогретая до 37-38 градусов. Холодная H2O не оказывает никакого эффекта. Теперь вы знаете, как утоляя жажду, не навредить и даже помочь своему организму. Евгения Волкова, Александр Гриш, Сибинформбюро.